Вот, забрал вторую сторону. Так, вот номер какой-то на нем. Так понимаю, что убрали с разбора. Ну, тут непонятно, тут вроде бы шаровая, живая еще. Так, болтается вот туда-сюда, как на том рычаге. Так, сейчас уберем. Нету вообще. Это именно вот так входит. А вот так вот вообще не ходит. Так. Ну я не знаю, что делать. Менять их сразу в оба. Или один сначала, а потом второй. Вот этот оживающий шаровый. Тут, я так полагаю, вот это какая-то обойма. Она должна сниматься. Потому что тут отверстие капец большое. Просто она осталась. Да, она снимается. Если новые придут без вот этих, вот эту тяжелую будет снять. Аккуратно надо как-то. Да. Вот сюда, наверное, просто не намазали смазку, когда шаровую девали. Маленечко. Там упала ржавчина, прижавела. Так. Вот так. Вверх-вниз нет ухода. А так вот есть. Ну, тоже, мне кажется, надо поменять. Она не нравится мне.